Вот это сейчас контент. Привет, это день стриджема, 7 утра, я приехал кататься. Ну, я не могу. Попрыгал. Такая вот тележка, откуда непонятно. Другого места ломать ее не было, конечно. Да, я выехал, я просто... Так, все, началось, мы немножко не приехали. Ё-моё! Ну почти! Я просто все могу на нем абсолютно. А, ты чикен хочешь на нем? Да нет, ты Ага. Думаешь, 1,5 чикена кто-то делает в этом парке? 1,5 чикена? Давай так все. Давайте, давайте. Так точно. Ходов много взял. Зайдем в подъезд, погрузим тебе велосипед. Давай! Хорош! Ой, блядь.
Не то. Я это увидел. Не, он сделал. Не докрутил. Мама, я в телевизоре. Ага. Ну да. Он даже лучше, чем я. Материалы еще вам нужны. Ой, пацаны. Кабаго. Вот это сейчас контент. Ай, блин! Это печально. Слышь?